Крупная. А Красная. как бусинка. Как бусинка. Она вообще может быть такой крупной, как... Такой жирный. Но... Луна. А что ты сказал? Что это луна? Так не стали, мне говорят, жирный. Да. Фу, пришли. Иногда луна слишком много ест и становится жирной. Да? Да. А чем ее кормят? Вот я только что хотел задать вопрос. Макаронами. Да? Да ладно. Умные макароны. Что, кусают, да? Кусают? Конечно, блядь, голый в лес. Конечно, голый в лес пошел. Тут уже песка нету. Это человек, Река, который ходит, река. причем постоянно в лес, да? Да. Да он вообще забыл уже, что брать, он не готовится. Да? Красиво. А дальше лучше. А вон путеец горит, огни, видите? Вижу. Путеец. Вот нас тогда до сюда довозил. Дальше. Нет, мы тогда ходили, когда он нас сюда довозил. Ага. Ну это коровник. Раньше тут был. Это похоже на это. Эта дорога похожа... Мама, эта дорога похожа на водохранку. Водохранку? Эта дорога похожа, как ты там. По-моему, вообще ничего общего с водохранкой. Ну тут дорога похожа, как там. Похоже? Ну мы на водохранке тоже так спускать. Только там будет меньше пускать. Ну, водохранка это бывшее болото, его затопили. А там на дне всякие коряги. Я знаю, я была в Петровке. Там столько людей тонет. Сейчас? Да, там за лето человек 10 утонул. Не, это мало. Мало? Ты не знаешь, сколько катастроф в других городах случается. Ага. Один пацан тонул, 15 лет нырнул, ну, на пляже. И все. Есть такая грустная история. Ага, страшно? Нормально. Она грустная. В общем-то, воспитательница и девочка остались в садике. Они пошли на остановку, чтобы дождаться мамы. И вдруг пошла гроза. Гроза ударила в дерево, а ветка дерева лежала на остановке. И всех ударила током. Всех взяли. И умерли? Нет, всех девочку и воспитательницу взяли, а там еще с ним был дядя, его не взяли, потому что не было места. И они ушли, уехали. И всех пытались откачать, но они умерли, а дядя выжил, потому что говорят, что если человек ударил молнией, надо положить его на землю и немножко прикопать его, чтобы потому что земля отбирает лишнее электричество. Думаешь? По-моему, надо искусственное дыхание делать. Не, пытались откачать, ничего не получилось. Ага. Ну, от молнии мало кто выживает. Все, сейчас. Есть такой человек, который после удара молнии несколько раз получил Выжил? Нет, несколько раз выиграл Кто первый? Лотерею на миллион. Повезло, да, после этого? После молнии. Ну, 2 бывает. раза молния ударила, он выиграл 2 раза лотерею.